С 15 минут 7 нам позвонили с женой, что на Решлевской 45, по этому адресу проживает наша дочь, пожар. Вот. Мы приехали, здесь работала служба НЧС уже. Сработали оперативно, вывели ребенка с дочерью, дочери, без всяких последствий, без ничего. Спасибо службе. Ну, три годика, и дочери 30 лет, вывели их оттуда без последствий, без всяких все нормально, сработали оперативно. Большое спасибо. Рудь Владимир Игнатьевич. Ну, проснулся от запаха гари. Кстати, я только выходил в туалет и задремал. Не помню, время это, где-то пятый час. Четвертый. Я э, начал, вышел в коридор, слышу. Запах от слышу Открываю дверь, он дым ядовитый прям. Хотел выйти на лифт, не мог. А обвязался мокрой майкой. Задыхался просто. И Вернулся снова в квартиру. Квартира полная дыма, ядовитого. Черта. Открыл на балкон дверь. С балкона видно, это пятый этаж. С балкона видно, как дым черный где-то там по углам. Дым оттуда, четвертый, третий, разбитые стекла, где же клетки видно, площадок. Вошел в квартиру, дышать уже нечем. Открыл э, окно на кухне, там начали вызывать скорую, э, вызывать пожарников, скорую. Открыл окно с квартиры на сторону улицы Мишельевской, начал звать, чтобы меня оттуда вытащили. И меня спустили по, лестнице, по пожарной лестнице. Я наглотался дымом, у меня горло, врачи хотели, скорые хотели в больницу, я пока в больницу не поехал. Обращусь к врачу в, поликлинику. Как вот в и Пожарные быстро приехали. Быстро развернули все это дело. Романчиков Николай Васильевич. Пульс 101 поступило сообщение о возгорании в пятиэтажном доме по адресу Решелевская, 45. По прибытию пожарно-спасательных подразделений было установлено, что в подъезде жилого дома сильное задымление, задымление с первого по пятый этаж. Были силы пожарных подразделений были направлены на эвакуацию и разведку на наявность, на наличие пострадавших в доме и на ликвидацию возгорания. Значит, установлено, что возгорание произошло в подвале жилого дома на площади 10 метров квадратных. Из-за горючих материалов и едкого дыма подъезд был заполнен дымом, что не давало возможности жильцам самостоятельно покинуть здание. Поэтому было принято решение по автолестнице прислоненной с верхних этажей проводить эвакуацию жителей. Также с помощью спасателей пожарных подразделений была произведена эвакуация с помощью аппаратов защитного действия по лестничной клетке. Всего было эвакуировано два человека и спасено по автолестнице два человека. По месту вызова было задействовано две единицы основной техники и три единицы специальной техники. 15 человек личного состава. Помощник начальника дежурной смены операционного центра главного управления майор службы цельного захвата Куденко Николай Юрьевич.